Как будешь играть завтра, там в любое время, зови тогда. Хорошо. Смогу. Хорошо. Смотри баланс, у нас десяток больше. У нас три ПТшечки. Так, я на первую, вторую. Не знаю, может в городе помочь. Так, кто у нас? Блин, у нас, да, у нас, не вижу. Ну сейчас подсвечу, попробую это, короче, эту седьмую линию подсвечу. Внимание на квадрат. Попробую выстрелить, если вот он в бок. Можно кумулятива зарядить. Как бы у меня 8 голды есть, а не толку. О, кого-то засветил. А, это не я. А чё не я сучу? Алё, куда ты мой свет забираешь? А ну пошёл он, псих. Ой, не попал. Ой-ой-ой, КВ-4 такой сладкий. Стой, стой, слушай. На нахуй. Куда ты поехал? Стой. Все, уехал, блин. Ой-ой-ой, а чё они по центру поехали? Знать бы, где их нет взвод бы второй. Думаю, их справа там. Есть отправить. Бля, меня справа по центру забирают город. Все, я соты, не лезь. Три раза 32, да. Хорош. Все, они в центре, короче, тупят. Тупят жестко. Очень жестко тупят. Слева накидывают. С восьмой линии там дальше М103 стоит. Бля, М-ка едет по центру. Смотри, лови. Встречай, встречай. Не попал. Я на перезарядке, но пока пугаю его. Я бахнул. Ну, блин, хреново, конечно. Блядь, ее из центра подпинают. Я соты в топе, наверное. По 700 ляпает. Все, я откатываюсь назад, потому что раш это на меня поперли. Противник засек нашу позицию. Орудие заряжено. Надо забрать все 50. Хотя туда выкатываться тоже опасно. О, куда я заехал? Смотри, там он еще возле воды. О, блядь, мне артиллерия дала.
Да как так? Забрали все-таки урона. Я его что-то барабаном удал, только два раза пробил. Противник засек нашу позицию. Повреждение гусеницы. Шанс разрыва увеличен. Есть отправить. Уничтожен. Орудие готово к стрельбе. Так, М103 где-то. Першинг. Иди сюда. Так, М103 еще. Сука. Противник обнаружил нашу машину. Ой-ой-ой. А этот ничего объект 140? Ну, такой. Вроде бы. Я просто... А ты вышел уже с боя? Не, я смотрю за тобой. Команде противника остановился. Ай, жалко. Почти. Али, красиво, ты видел? Смотри, молодец. Да, да, готов. Дурачок. Не прикрыли меня что-то сзади. Блин, жалко. Блин, мастера не дали. Ой, жалко.